Март пришел, а весна опоздала. Он тактично сидел у ворот, а весна все зимой болтала, будто нет у нее больше забот. Говори. Ой, хотели встречаться с первым другом моим дорогим. Я успела пока пробежаться за нарядом новым своим. Не совсем мне привычно, конечно, белый пояс и вьюга на грудь. Я чуть-чуть о тебе беспокоюсь. Запоздала ты время вернуть. А зима улыбнулась игриво и, надев на весну свой наряд, говорит: да я шла уже мимо, как меня вдруг окликнул Март. Говорит: эй, старушка, постой-ка! Я хочу тебя спросить, ты весну не видала? Бойко подхватил и давай кружить. Говорю: нет, пока не встречала. Может, позже чуть-чуть придет. Молодая она, запоздала. Соберется, любовь принесет. Он ответил: ну ладно, буду ее ждать и букет закажу. И конфет еще не забуду. Очень сильно ее я жду. Я пошла и тебя встречаю. Ну а ты, смотрю, не спешишь. Ты беги и напоишь чаем друга Марта водой из крыш. Он же ждет тебя очень сильно. Ты исполни простой совет. От меня, от подруги стильной, передай мой прощальный привет.